Вот одной из таких проблем было управление государственными предприятиями, которые входят в структуру Минопека. Угу. Это достаточно большое количество предприятий. И когда мы проанализировали, оказалось, что есть целый ряд предприятий, которые уже давно даже не общаются с министерством. Никто с ними не выходит на контакт. Есть, которые там искусственно банкротят, разбазаривают землю и так далее, и так далее. Вот. Ну и когда мы увидели, что это два отдела, они просто не в состоянии это сделать, мы приняли решение сформировать целый департамент, где функция коренным образом изменилась, изменилась. Это не просто как бы учет состояния или констатация фактов это конкретное влияние и защита интересов государства в первую очередь с точки зрения законодательных как бы аспектов представления нас в судах и, и по отношению к другим участникам рынка кому интересны были скажем эти кусочки скажем земли вот это неэффективное использование материально-технических ресурсов и здесь много как бы вопросов, вот, начиная от того, что нужно учить, надо рассказывать, надо э, помогать, ну а где-то действительно принимать какие-то жесткие как бы, решения. Вот, поэтому э, вот этот департамент я взял в свое подчинение и ну, вновь созданный. и это как раз один из э, одной из моих обязанностей.